Подержи. Твоего молока деваться некуда. Все ведра, все тазы молоком переполнены. Вон, в умывальнике, и то молоко. А я говорю, пей. Ой, это еще что? Вот я вторую корову заведу. Может быть, даже завод открою. А умываться как? А так, как? Надо меньше пачкаться. Вообще, некоторые языком умывают. Ага, а некоторые мышей едят. Ой. А если бы твоя корова поумнее была, она бы не молоко давала, а воду газированную, пепси-колу, например, ну или квас. А если бы кто у меня поумнее был, то давно уже бы делом занялся бы. А я займусь, я сейчас на охоту пойду. Не жалко тебе зверюшек стрелять? А если меня в лес тянет со страшной силой? Охотник нашелся у нас. Эх, видел бы меня этот фёрн.